Приветствую всех гостей и подписчиков канала Пушистый инженер. Итак, ребятки, наконец-то мы выбрались на рыбалку. Честно скажу, за лето первый раз. Ну, так получилось. Знаете, когда еще жил на этажах, вроде бы время было побольше. В частном доме его становится все меньше и меньше, работы все больше и больше, хочется чего-то сделать. Вчера, слава богу, выкопал картошку. У родителей выкопал еще в среду, у себя вчера. Вчера была у нас суббота. Ну, что скажу, урожаем хвастать, нечем, потому что земля очень твердая была. Вот у родителей вроде бы вся та сторона как бы по одной полосе, но у них намного лучше урожай, это уже тоже радует. А вот у меня урожая получилось, не так, как в прошлом году, не совсем, чтобы не было, но в прошлом году было намного лучше. Но вопрос не о том. Я не снимал про уборку картошки, нечего было снимать, нового ничего. Ну а сегодня у нас рыбалочка. Это частный водоем, я на нем еще ни разу не был, но ребята говорят, что здесь есть большая рыба. Единственная проблема, надо завозить снасти под тот берег. У меня нечем завозить, и я как бы честный рыбак, ловлю на том расстоянии, на котором могу забросить. Приехал я с ночевочкой. Здесь ограничение, значит, по 5 спиннингам, по 5 снастям. Я уже забросился, значит, и на макух, и на горох, и на мастырку, и на мамалегу. В общем, на все забросил. Здесь я буду с ночлегом, буду ночевать. Люблю я ночную рыбалочку. Даже вот сама эйфория вот этого всего воздуха. Это же кайф. И пока процесс заброски прошел у меня, сейчас разведу костер. Есть у меня такой настоящий армейский чайник. Сделаем кофейку. Значит, оборудовал я себе, скажем так, немножко уже лагерь, поставил столик. Пока тишина. Это где-то уже минут 30-40 я как бы в процессе ожидания. Сигнализаторы пока не ставил, стоят бубенчики. Сигнализаторы поставлю, но надо поменять батарейки. Я их купил, но дома не успел. На улице тепло, ночь вроде бы тоже обещает быть теплая. Взял дровишек, тут, конечно, с дровишками трудновато, природа шикарная. В общем так, будем сейчас ловить, будем что-то. Особо я на большую рыбу не рассчитываю, но хочу карпа. Даже не столько его как бы кушать, сколько просто половить, потягать, ощутить этот адреналин. Но я забросил на горох, на макух. А здесь 3 штучки у меня на кашу, на разные каши. Как забрасывал, не стал показывать, уже особо ничего нету. А сейчас что, разводим костер и делаем кофеек. А вот и первая поклевочка. Что-то что здесь у нас? А здесь у нас карасик. Ах!
Вот, ребятки, смотрите, как закипел мой чайничек. Сейчас мы его снимаем. И кипяточек. И поставим рядышком, пусть себе стоит. Вот какой. Сейчас он натянет. Так, ребятки, что-то клюнуло. Где наш подсак? Подсак. Рыбешка. Это наш подлещик. Не карасик. Вот такой карасевич мы поймали. Небольшой, но есть.
Ну что, ребятки, вот такая у нас получилась сегодня рыбалочка с ночлегом. Ночью я не видел ни одной поклевки, но зато я насладился природой. Конечно, я не снимал, потому что был сильный туман. Я не хотел аппаратуру выносить, потому что влажность была настолько высокая, что прям текло все, чуть ли не дождь. И роса, ну все, стол был мокрый, все в росе. Поэтому я не стал снимать, да и особо снимать не было, как я пью чай, кофе, это неинтересно. Но меня насторожило другое, что на этом водоеме никто за сутки, ну считайте не за сутки, но с вчерашнего вечера и сейчас уже где-то часов 11 не приехал, не подошел ни один рыбак, хотя вроде бы водоем такой нормальный. Ну то, что или его уже почистили, хозяин там сетями протянул, остались одни эти лещи. Карпика я вообще поклевки не слышал. Карась вот это один, и то такая поклевка была вялая. Ну, плотвичка вот такая, как палец, это я не считаю за рыбу. Я ее даже там попробовал на удочку, на опарика, но это кошмар. Клюет как дурное. Ну, в общем, природа здесь шикарная, все красиво, но рыбы почему-то нету. Наверное, закончилась в этом году. Вот все, что я, значит, ловил я на все. И на макух, и на горох, и на мастырку, и на мамалыгу, и на фанатика, и на всякие там, и флагмановские. В общем, на все я ловил. Ну, не клевала она. Вот эту на макух, вот эти лещи и взяли. В основном все на макух, причем какой-то такой магазинный, брикеты готовые, ну, чуть ли не химия. Наверное, рыбка тоже любит химическую еду. Ну, вам желаю хорошего настроения. Выходите на природу. Знаете, как говорят, один день, проведенный на рыбалке, в зачет жизни не идет. Я особо, хотелось, конечно, большой рыбы, но я отдохнул. Я ощутил эту эйфорию природы, эту дымка над водой. Ну, птички не пели. А так все прошло прекрасно. Мне очень понравилось. Как говорят, хотите рыбы, езжайте на рынок, там на бумажный крючок продается какая хочешь. Я ехал отдохнуть, получить удовольствие. Ну и, скажем, без рыбы я домой не еду. Ну все, на этом удачи. Не забываем подписываться на канал, пишем комментарии. Всем пока!